Китайский котик у нас тут появился на китайской стене. А мы говорили, что мы котиков не видели. Вот увидели первого. У нас тут китайский котик. У нас, походу, есть какое-то тотемное животное в виде кота, потому что нас коты сопровождают везде. На китайской стене мы видели котика, тут мы увидели котика. Везде котики. Хотя котиков вообще собак много, а вот котов, вот мы буквально 2 раза, 2 котов мы видели на китайской стене и вот здесь, в Летнем дворце.